Всем здравствуйте! У нас сейчас вечер. Вечер у костра, да, Рики? Мы сейчас все сидим. Вокруг камина греемся. Кухня самая маленькая комната, быстрей нагреется, и мы здесь пока сидим. У меня дома был еще камин, на котором можно было белье сушить, а я забыла, взяла вот этот старенький, самый маленький, чтобы много места не занимало. А теперь жалею, что и большой не взяла. Так бы поставили в другой комнате, можно было и вещи сушить. Ну, уже как есть. А Рики у нас теперь только здесь. Побежит в другую комнату, опять возвращается, посмотрит, что камин выключен, и начинает петь песню. Сядет и кричит: «Включай камин». Вот. Лежит, только поза меняет. Рики. Все, будет спать. Всем здравствуйте, у нас сегодня новый день. Я собралась, пойду в аптеку. Иду в аптеку, а по пути еще куда-нибудь зайду. Барбекю. Пекут курей, мясо. Такие как копченые, печеные, не пойму. Иду, хочу посмотреть, почем овощи. Яблоки, груши. Здравствуйте. Девчата, ну дальше. что, порядок? Соленья. Пойду в магазин. Посмотрю, что там. Мне надо зайти посмотреть, почем полотенце. Это на другой отдел. Здесь. Так, сейчас спрошу, почем. Это, наверное, большие. Мне надо поменьше. Сейчас девушка подойдет, и я спрошу. Это рыбный отдел, но здесь есть и овощи. Смотрю, кабачки появились опять. Сейчас, наверное, возьму кабачка. Я здесь беру филе селедки, я сегодня не вижу. Пришла я уже домой. Это мои покупки после аптеки. Это я думала, что в субботу съездила на базар и все, в течение недели никуда не пойду. Никак не получается. После аптеки Петриківка, надо яйца, надо колбаса. Ну вот я купила шинка до сніданку, потом томатная паста, конфеты взяла. Зашла в магазин Доброполе, там хурма. Хурма, я думала, намного дороже, 109 гривен. Вот я взяла 3 штучки. Ну, по виду кажется, что не будут терпкие. Кабачки взяла, филе куриное, лимонная кислота, там черный хлеб, кефир, думала, пирожки, может, спеку. И купила полотенце лицевое и для кухни. Ну, вот такие покупки у меня были. И опять в походе. Мы зашли, здесь торговый дом «Шахтер». Посмотреть шапочки. Мама в Луцке себе шапочку купила сегодня. Говорит, 400 гривен. Ой, как дорого. Говорю, мама, где ж это дорого? Забыла, сколько они у нас стоят, эти шапочки. Говорю, тебе еще повезло за 400 купить. Мужские тоже, и шапки, и куртки, брюки. Мне чем-то магазин напоминает Мегасел и Конфискат. Все вместе. Что-то как-то так похоже. Сумки.
Так, в общем, пойдем, да? Это магазин не похож на конфискат, это и есть конфискат. Мы сразу не прочитали, зашли, купили теплые носки там и пошли. Едем домой. Вот у нас уже и вечер. Я поставила отварить кусочек мяса на завтра. Покажу вам рецепт очень вкусной закуски. Вот у меня варится мясо, это свинина, вырезка. Потянула она меня на полкило. Сварится, остынет, и я уберу на ночь в холодильник. Оно станет плотненьким и будет хорошо нарезаться, а завтра покажу вам рецепт. Опять у меня кот отдыхает под камином, а мне осталось вывести Филю погулять, а то она мне уже лапой в двери стучит. Пойду выведу ее. Гуляем с Филькой на улице. Вечерняя прогулка и домой. Да, Филя, на боковую. Что такое 2 раза ударила где-то. И тревоги вроде бы не было. А что это? У нас там дома тоже по Мирнограду новости очень плохие. Кто с Мирнограда, я думаю, вы знаете. Опять тут бегают собаки. Филя что-то их вообще не переносит. Тут еще рыжая тоже такая есть. И к ней начал ходить серый. Так Филя вообще теперь ревность. Да, Филя? Как сказали, в черной шапочке. Теперь у нас дама в черной шапочке, Филя. Соседи собрались на улице посидеть. И мы здесь гуляем. Да? Иди. Важная такая. Будем заходить мы уже. Солнышко уже село. Спасибо всем за просмотр. Всем мирного неба. Всем пока.